Здравствуйте, дорогие друзья! Здравствуйте! Канал «Жизнь в Болгарии», я Владимир. В том ролике я поведал вам, я рассказал о новых наших стратегических планах. Планах на, так сказать, отапливаемость этого дома. Дело в том, что у нас ночи стали холодненькие, и предугадав это, мы хотим, чтобы у нас все равно было тепло. Электричество электричеством. Дело в том, что оно другое тепло, электричество. Вот люди же знают, да, то есть те люди, которые здесь давно живут, а их очень много. Наш канал смотрят не только те люди, которые хотят переехать, да, стараются там приобрести недвижимость, как-то вот следят за тенденциями роста цен или спада цен, хотя второе это никак не может быть, да, то есть в априори не может быть. А еще есть очень много людей, которые уже здесь живут, и которые, как только речь идет, затрагиваем мы о каминах речь идет, то они сразу начинают энергично писать. Это очень нас радует. Дело в том, что мы никак не связывались с такими видами отопления, с таким видом, да. Единственное, я вам так скажу, когда-то в 90-х годах мы с отцом начинали небольшой бизнес. Это был Ташкент, это были большие новостройки, я имею в виду развитие частного сектора, и люди те начало 90-х начинались богатенькие, середина 90-х начинался формироваться класс, который стал богаче, и они стали выкупать земли и строить себе дома. Это Ташкент. Это, наверное, везде было. Но, естественно, богатство дома что? Богатство дома это, помимо всего другого, еще камин. И вот мой отец, а он был столеваром, и он досконально знал, что такое шамодный кирпич, что такое просто огнеупорный кирпич, ШБ5, ШБ6, они разные марки, то 600 градусов, 1200 градусов. И что он тогда предложил? А давайте делать камины для этих богатых людей. Первый мой камин, первый наш камин, под непосредственным руководством моего отца, мы сделали на 9 этаже обычной 9-этажки, вывели трубу наверх. В 90-е можно было делать все, что угодно. Вывели трубу боком наверх, и на крыше там у нас дымилось. Когда я после ремонта нашей новой квартиры, которую я купил в 90, не помню, уже 5-6 году в Ташкенте, после того, как после ремонта дрова закончились, я подвел газ, включал газ, газ почти дешевый был в Узбекистане, включал газ и просто шел газ с большим напором, напрямую включал и все. Я к чему это? Потому что я это проходил и имею опыт обычных каминов. Там ставится зуб, идут огоньки, забирают, холодный воздух спускается, горячий поднимается, это обычная труба. КПД, я хотел сказать, КПД этого камина составлял всего лишь, максимум 20%. Да, там шамодный кирпич везде, он как-то грелся, но это было совершенно другое. Сейчас я посмотрел в интернете, КПД этих печей около 60%. Если кто видел лучший коэффициент полезного действия этих буржуек, которые сейчас продаются в магазинах, может посоветовать, где можно купить альтернативные, потому что все, что я вижу, не выше 60. Да, там квадратов указывается сколько, потом указывается киловатты, сколько он вырабатывает, 8,4, там 17, в зависимости от размеров самой печи, да, вот этой вот. Ну и хотелось бы сейчас пойти за компьютер и посмотреть, что у нас есть в магазинах. И посмотрим. Я кое-что выбрал, я кое-что уже промониторил
какие-то магазины, а так как мы покупаем все чаще и чаще в магазине Т-Макс, там тоже большой выбор, десяток печей, 2 десятка печей, и скорее всего мы купим все это дело там. Ну и ввиду того, еще раз, что мы, во-первых, температура воздуха в ближайшую неделю ночью падает, и я все чаще и чаще буду сюда приезжать, а это факт, то зимой как-то надо греться. И как альтернативное отопление мы все-таки ставим печку, да. И вот, наверное, вот такие вот брусочки, которые у меня лежат по всему огороду, вот там еще есть, плюс строительные, которые не нужны, наверное, пойдут всего лишь, они, скорее всего, пойдут в печку первыми. И еще я пилеты, вот эти вот большие брикеты по мешок 20 килограмм покажу вам сейчас. Скорее всего, мы тоже несколько мешков купим. И тогда мы уже будем понимать, заказывать нам дрова на следующий год уже в большом объеме. Или все-таки пилеты, вот эти брикеты покупать в магазине. Я не теряю времени зря. Каждый раз, когда я выхожу на улицу, а я почти каждый день выхожу на улицу, кроме дождливых дней, я прохожусь и что-то собираю. И я обнаружил еще вот в прошлом видео еще одну обнаружил грушку нашу. Смотрите, я пошел и собрал немножко грушек. Они жесткие, другой сорт. Но я думаю, немножко полежат и сразу станут мягкие. Ну, айва лежит жесткая. Такая вязни, такая не очень. А вот еще одно пол-ведра собрал. Последнее с этого дерева. Такие тонкокорые, такие желтые внутри желтые. Прям сочные. Ух. Вкуснятина, витаминчики. Ну, как бы я хотел бы с вами посоветоваться, но на самом деле я выбрал две версии, которые могли бы нам подойти в нашу комнату на первый этаж. Они у нас 2 комнаты, но общая площадь у нас 40 квадратных метров, что на первом этаже, что на втором этаже. Вот. И мы так подумали, что вот этот вариант со скидкой, некоторые модели у нас со скидочкой, и вот этот вариант бы к нам подошел бы. Вот. А стоит ли нам покупать вместе вот с этой штукой? От нее можно отказаться, она около 40 лева стоит. Вот. И, наверное, не стоит отказываться от того, что можно воспользоваться тем, что площадь теплого воздуха, оно будет раздваиваться даже в 5 раз больше, упетериться, да, 5 этих самых канальчиков, и значит небольшой объем, а она 70 сантиметров, ну по 10 здесь возьмем, даже 50 сантиметров вот эта вот площадь, ну и она, наверное, нам поможет, и мне кажется, это хороший вариант, как вы думаете? Вот, конечно, здесь скудная информация всегда в Т-Максе, ну как бы оно, размеры тут указаны. И ну, вот площадь 55 квадратных метров отапливается. Но высота, ширина, это все, в принципе, у всех одинаково, у всех средняя. Ну, опись какая-то существует. Ну, конечно, надо будет по паспорту все прочитать, дымоход проверить, посмотреть, какой он на самом деле зачищенный или грязный. Мы, наверное, Райна позовем, так как бы поближе у нас никого нет, и он как раз-таки каминами владеет информацией. У него точно такой же металлик называется. Вот у него такой, я как-то снимал егошний каминчик, заходил к нему в гости. И вот такой, значит, это первый вариант. Сейчас посмотрим второй. А вот у нас второй вариант. То есть киловатт одинаковый. 4,6 там, а здесь 4. Ой,
8,6 там, а здесь 8,4. Но здесь на 42 квадратных метра, а там было на 55. Но что мне здесь больше нравится, здесь окошко побольше. И, конечно же, хочется смотреть на это все, когда горит это все, когда огонек горит. Очень прям хочется, чтобы все это видеть. Здесь немножко больше информации. Ну, высота, ширина примерно одинаковые, но в описании написано, что КПД, класс энергоэффективности D, вот КПД всего лишь 57%. То есть полезность, остальное все в воздух. 43% будет уходить в воздух, без толку все будет гореть. И толком ничего. Наполовину будет улетать все в воздух, да. Но, что интересно, что первая версия, что вторая версия я выбрал как с чугунной варочной поверхностью. То есть, получается так, что здесь можно нам что-то готовить. То есть, оно нам даже заменит газовую плитку на какое-то время, да. Электрическая плитка у нас есть индукционная, мы ей пользуемся. Но так, чтобы вскипятить чайничек быстренько, что-нибудь сварить, какую-нибудь кашу, мяско поджарить, то я думаю, что с такой поверхностью в самый раз было бы. И здесь тоже есть, и там тоже есть. На двух версиях. Есть без чугунной плиты, они дешевле, но мы выбираем такую вот с чугунной плитой, чтобы можно было что-нибудь приготовить. На костре получается. Ну и вот, дорогие друзья, что я хотел у вас и спросить-то. Вот смотрите, эко-брикеты. Эко-брикеты расфасованы по 20 килограмм в каждом мешке. И вот насколько хватает этого брикета, насколько оно заменяет дерево, мне неизвестно, так как я не профессионал. То есть я впервые буду пользоваться, и я так думаю, что мы 2-3 мешочка с собой возьмем, купим, так как у него тоже скидка существует. Ну и вот таким способом мы попробуем начать топить, а там уже, потом уже будет видно, насколько эффективно эти эко-брикеты или нет, насколько оно выгоднее, насколько оно вообще в пользовании несложность. Несложно пользоваться такими брикетами. То есть открыл мешок, закидал, и не выходя на улицу, например, за новыми дровами, можно сидеть спокойно дома и менять брикетик за брикетиком. Теперь наш взор направляется на стенку, непосредственно на которой будет выходить дымоход. Вводить мы будем в одно из отверстий, или которое расположено в зале, или которое расположено на кухне. Какое из них будет действенно, какое из них будет как бы действительно прямая идет, нам надо будет еще проверить. Или эта прямая идет прямо на крышу, потому что у нас, например, на втором этаже одно отверстие всего лишь навсего, не два. Поэтому какая-то из них, возможно, не идет до конца на крышу. Все это нам надо будет проверить, узнать непосредственно, позвав Райна, прочистить все эти дымоходы и узнать, какой из них готов к эксплуатации, а какой абсолютно не для этих целей создан. Хотелось бы, конечно, чтобы вот этот вот был непосредственно для печки, а этот, возможно, то ли дубликат, то ли заглушка. Дело в том, что и летом, и тот, когда я вставлял, оно хорошо крутилось. Дело в том, что была большая тяга. Сейчас у нас на улице нет ветра вообще сегодня. И видите, она стоит, даже не функционирует.
Ну, а с другой стороны, еще вот хорошо бы почему на кухне, потому что здесь у нас плита есть. То есть керамическая плита, которую я заложил. И непосредственно поставив здесь, подняв его, вот с этими 5 дополнительных дымоходиков, и закруглив его, уходит сразу на крышу. Вот таким бы способом было бы лучше всего. И вот эта вот панорама, она бы выглядела прям, к нам бы стояла бы прям лицом бы к диванчику, который там расположен. Ну, я думаю, как раз таки, раз нам эта больше версия подходит, значит, мы ее будем рассматривать в первую очередь. А здесь уже зал, но никак мы здесь не сможем. Ну, возможно, тоже докупить 1 квадрат керамики, хотя бы просто положить вот такой большой гранит. Ну и, соответственно, может быть, и это отверстие ведет прямо на крышу. Будем узнавать, будем смотреть, будем уже по месту проверять. Ну и настроение хорошее, оно непонятно. Впервые покупаем печку, впервые будет такая ответственность, огонь живой дома, да, надо следить будет, надо всегда вот это присматривать, чтобы там треск мокрого дерева, там, допустим, вылетают щепки, вылетают всякие огоньки, за этим надо внимательно смотреть, чтобы, не дай бог, не попал на ковер и придремал там на диванчике, она раз стрельнула. Хотя же стекло будет, но тоже выгодно. Но все равно надо быть внимательным, все равно надо будет какую-то бдительность соблюдать, чтобы, не дай бог, ничего не случилось. Ну вот, наш первый опыт будет. Готовимся к покупке. Скоро мы поедем в магазин. Скоро мы купим ее. Скоро мы ее привезем. И скоро смонтируем. И скоро мы ее запустим. Поэтому очень будет интересно. Оставайтесь с нами. Посмотрим, разожгемся вместе наш каминчик. И посмотрим, что лучше, на чем лучше работает. Или на дровах, или на этих эко-брикетах. Оставайтесь с нами. Жизнь в Болгарии. Вот такая интересная жизнь в Болгарии.